Сегодня у нас проводится традиционная, уже восьмая по счету, студенческая конференция, посвященная информационным системам, системам управления автоматики. Эта конференция является ровесницей Института автоматики и управления и электротехники, потому что в 2003 году, в апреле месяце, приказом ректора был как раз преобразован факультет Электрооборудование автоматики в ныне действующий, успешно действующий институт автоматики электротехники, и электротехники национального института кровостроения. И вот эта первая конференция студенческая, которая была проведена новым учебным таким образованием институтом, это была как раз вот наша нынешняя, сегодняшняя конференция. Вот 8 лет института автоматики и электротехники и 8 раз проводится, 8 раз проводится наша конференция. Традиционно эта конференция охватывает вопросы студенческой науки, аспирантской науки, значит, разработок молодых ученых Института автоматики и электротехники, да и всего университета в области компьютерных систем управления, в области информационной безопасности, в области подводной робототехники. Вообще всего пять секций. Традиционно я сказал, потому что каждый год эти секции наполняются все новыми и новыми докладами, новыми разработками, которые, кстати говоря, в дальнейшем... Превращаются в серьезные научные публикации и в аспирантские диссертации. Я поздравляю всех участников сегодняшней конференции с ее началом, желаю успешной работы конференции и желаю, чтобы сегодняшние ваши результаты, молодые ученые, в дальнейшем превратились в серьезные ваковские публикации, в диссертационные работы, во внедрение, которые принесут пользу нашему государству. С началом конференции желаю успехов!